Я приветствую вас. С вами Лика. Желаю вам любви и тепла в душе, в сердце и вокруг вас. Сегодня мы рассмотрим с вами такую тему в раскладе. Что ждать вообще от мужчины, да? К чему быть готовой в отношениях с ним? Посмотрим на ваши отношения, разберем моменты, которые нам сегодня покажут карты. Посмотрим, послушаем его, посмотрим вас. Сейчас отпустите все мысли по возможности. Ну что ж, давайте смотреть, приступать. Давайте посмотрим мужчину. Какой мужчина к нам пришел, да, сегодня? Знаете, он ворвался в вашу жизнь вот с колоссальной просто скоростью. Во-первых, вы не ожидали. Не ожидали от него, возможно, ни сообщения, да, ни предложения, которое он вам сделал. Вообще, для вас это было, как сказать, ну, очень резким переворотом в жизни. Когда он появился в вашей жизни, вообще все вот в вашем мире, да, стало меняться. Колоссально меняться. Вы на многое стали смотреть вообще по-другому. Потому что у мужчины такая энергетика, знаете, он как вот человек-праздник. Если он появился, то все вокруг яркими красками озаряется. От него такая энергия идет, что с ним никогда не бывает скучно. Никогда не чувствуешь себя в тени с ним рядом, да, то есть человек как карнавал, скажу так. Да, рыцарь жезлов. Я говорю, он ворвался, смотрите, какие карты. Восьмерка жезлов, рыцарь жезлов. То есть человек огня, человек сексуальной притягательности, харизмы. И с юмором у него все в порядке. То есть человек, который любит жить жизнь. Вот так скажу, да. Вот он ворвался, и столько вообще сразу появилось планов, идей. Он и вас этой энергией прямо, знаете, заразил, скажу так. То есть вы настолько зажглись, он зажег в вас искру, зажег в вас вот внутреннюю силу. Этот человек умеет зажигать в людях то, что они со временем в себе как бы затухают. Вот он умеет это делать. Также карта говорит, что человек, возможно, по своей профессиональной, да, деятельности часто находится в поездках. Вот, то есть, возможно, приходится ездить на какие-то, может быть, не очень дальние расстояния, но от него тоже там много зависит в работе, потому что на этом человеке очень много потенциала в рабочей сфере. Держится. То есть, да, он много воплощает идей, много планов, его ценят. И в окружении, я скажу так, что люди вокруг него, которые, говорю, он никогда не даст заскучать. Если видите, что человек загрустил или что-то у него произошло, он обязательно поддержит, найдет слово, то есть подбирает такие слова, что людям становится с ним тепло. Но и скажу в таком смысле, что если вот человек раздражен, да, или зол, то тоже не скрывает свои эмоции, это будет сразу видно у него на лице, чувствовать даже от него, знаете, можно, когда вот он психует или что-то вот не по его, это прям чувствуется, когда просто рядом с ним находишься, даже если он молчит. То есть энергетика колоссальная у человека. Ну, скажу про характер еще, да, пару таких моментов, что, говорю, человек умеет держать баланс в этой жизни. Умеет находить подход и там, где другие не могут. В этом каком-то случае, да, когда что-то происходит, он умеет адаптироваться к жизни. И скажу так, что он не показывает, вот бывает нет настроения, да, как я выше сказала, или что-то вот его раздражает, он старается, конечно, не показывать, но, говорю, это все равно чувствуется по его энергетике. А так старается скрыть, чтобы никого не обжечь, никого не обидеть, не задеть. Хотя в характере, говорю, он может сказать два слова, и человек просто потеряет почву под ногами, скажу так. То есть человек, который может словом
поставить человека на место, другого, да, на место. Но он старается всегда балансировать. То есть человек не конфликтный и не пытается доказать как-то свою правоту, что ли, постоянно. У него и так лидерских качеств очень много. Ну, также по этой карте скажу, что сейчас он, вот знаете, стоит на таком как бы принятии решения. Что-то важное сейчас происходит в его жизни, касающееся ваших отношений, что вот он о чем-то очень задумался. Он думает, как сбалансирует. Давайте вас посмотрим. Посмотрим вас. Восьмерка Пентаклей говорит о том, что вы человек очень целеустремленный в жизни тоже. Но вы знаете, вот если здесь берется пробивным характером, да, вот, то вы привыкли очень много работать, очень много вкладываться. Вообще брать на себя порой даже те обязанности, которые не нужно делать, но вы хотите и делаете их для того, ну, как бы, чтобы самой себе доказать, что я могу в разных сферах всего добиваться. И этим себя подкрепляя, что я не пропускаю жизнь просто так, понимаете? То есть постоянно дела, постоянно что-то делаю, постоянно моя жизнь – это движение в каком-то вот создании чего-то, да, именно в физическом смысле, да, что что-то нужно делать. Там это, возможно, и работа, и уборка по дому, быт, готовка. То есть вы стараетесь максимально быть всегда занятой. И желание у вас, знаете, вот всегда есть такое чему-то новому учиться. Вот мне вот так идет, что вы всегда рады, если попадается какой-то шанс что-то еще познать, то, что принесет вам пользу в вашей работе, да, или в вашем хобби. Ну, очень много работаете. Вы знаете, вы вот сейчас достигли такого жизненного этапа, да, внутреннего, скажу, и внутреннего, и внешнего, возможно, да, что вот у вас есть то, что вас наполняет. Вот вы рады своей работе, рады своему дому, да, своим каким-то материальным благополучием. И эмоционально внутри вы сейчас находитесь в состоянии вот ощущения счастья, ощущения исполнения желаний. Но это лично ваша сейчас карта, понимаете? То есть сейчас идет речь не о том, что вы встретили человека, и вы прямо все вот летаете на крыльях. Это вы сейчас достигли такого состояния. Да, может быть, благодаря многому, что происходит сейчас в вашей жизни, но это было сделано все вашими руками. Вы сами построили свой внутренний мир, который сейчас отражает ваш внешний мир. А это вас очень удовлетворяет сейчас. Возможно, исполнилось то, что вы очень давно хотели. И вы долго к этому шли, долго работали, прагматично все выстраивали, то есть стратегии, да, шаг за шагом двигались к этому. И у вас сейчас вот такое состояние. Да, вы знаете, вы пересмотрели что-то в своей жизни. Вот было какое-то у вас был какой-то толчок к озарению, был застой в жизни. Возможно, я говорю, вот делали очень много всего. Делали, бежали, работали постоянно, то есть постоянно что-то делали. И однажды произошел такой момент, что вы задумались, пора что-то поменять в своей жизни. А счастлива ли я? И вы задумались. Вы прям подвисли, не в том плане, что у вас все встало, была апатия, а именно для того, чтобы посмотреть на свою жизнь под другим углом. Вы прошли трансформацию очень сильную, говорю, которая вам дала ощущение внутреннего счастья и любви сейчас к себе, к миру, в котором вы живете, к тому как бы миру, который вы создали. И вообще сейчас скажу о вас так, что вы вот вообще вокруг себя многое увидели, то, что вы раньше не замечали. Людей, которые возле вас были. Вы, скажу так, даже двое где-то, наверное, точно людей, которые открылись перед вами в другом ракурсе. Возможно, в негативном, да, что-то узнали. Возможно, наоборот, нашли какие-то черты такие, что вы никогда не замечали в этих людях. Для вас это было важно тоже узнать. Вообще вы пересмотрели, я говорю, многое на свою жизнь. И вы, говорю, проделали большой путь к этому. Ну, вот такая сигнификация, то есть если понимаете, что про вас, да, откликается,
значит расклад ваш. Давайте посмотрим, что между вами сейчас с загаданным мужчиной, да? Шестерка жезлов. Говорит о том, что, я говорю, вот между вами сейчас вот какой-то триумф. Вы чего-то добились уже в этих отношениях. Вы добились победы. Возможно, вы хотели его завоевать. Вот жаждали какого-то наполнения, какой-то победы, чтобы вас заметили, что это я такая. Что я смогла. Причем, я говорю, вы к этому шли, не такой, какой-то период у вас заняло в жизни вот то, что вы добивались. Возможно, взаимности. Возможно, я говорю, здесь по шестерке жезлов желание любить. Желание быть любимой. Вы долго добивались, я говорю, этого мужчину. И вы добились его расположения к себе. Причем, знаете, вот идет такое, что он был в каких-то таких кругах, куда вы не могли получить доступ. Возможно, я говорю, у него какая-то карьера, да, там работа профессиональная, вот его сфера находится там, куда просто так, допустим, было не попасть. Вот идет вот так. Но вы смогли. Именно вот мне идет через работу, через его какое-то присутствие попасть там, показать себя. Возможно так, что вы ему открылись. Потому что, я говорю, это касается какой-то публики, какого-то окружения, где вам хотелось быть на уровне с ним. Вот так. Он-то себя чувствует императором. Я говорю то, что смотрите, как карты говорят, да, что между вами. Вот вы обрели победу, потому что почувствовали от него взаимность, почувствовали нужность, почувствовали, что как бы ваше сердце вас не обмануло по поводу него. Но я говорю, здесь идет так, что вы хотели вот быть под стать его взглядом. Хотели соответствовать, говорю, ему. А он император. Он считает, что он в жизни уже всего достиг. Во-первых, я не скажу, что он от вас закрывается, потому что по жезлам, я говорю, от этого человека у него не получится настолько скрыть свои эмоции, свою энергию. Особенно влечение к девушке. Это сразу будет видно. Здесь эта карта говорит о том, что он в ваших отношениях чувствует себя очень сильным, самодостаточным мужчиной. А вы сейчас радуетесь тому, что вы встали на путь, говорю, того, что вы ему идете уже как бы вровень, что он вас выбрал. Долгое время, говорю, все это происходило. Вы даже вот мечтали о том. Вот для вас сейчас, говорю, вот почему у вас девятка еще чаш вышла. Все-таки это, да, личной сферы тоже касается. Во-первых, вы, говорю, прошли трансформацию, где вы поняли, что нужно и себя ценить. Возможно, этот вам толчок дал притянуть его к себе, этого мужчину, да, что он к вам притянулся. И, наконец-то, как бы вы его стали сердце завоевывать. Потому что у вас сейчас состояние праздника, триумфа, праздника стабильности того, которого вы так долго ждали. Комфортно, радости. Вы даже, возможно, поделились с близкими подругами, да, то, что наконец-то. Потому что, говорю, вы очень долгое время не решались, не знали вообще, как к нему подойти, как сообщить. Почему-то карты именно о вас сейчас говорят. С вашей стороны была инициатива. Это была ваша очень давняя мечта. Я говорю, вот он был, как, знаете, далекая звезда. Я хочу к нему, но я не знаю, как это сделать. И вы долго продумывали этот план. Возможно, вы где-то, говорю, встретились или как-то контакт произошел, что вы поняли, что это тот человек, который вам нужен. И долгое время заняло то разбираться вообще, что с вами произошло после этой встречи. Я говорю, вы прямо вынашивали эту мечту. Причем кропотливо веря в то,
что я смогу. Потому что, говорю, у вас в характере есть такая черта, что вы не сдаетесь. Даже если тяжело, вы привыкли пахать, вот элементарно, пахать ту землю, которую вам дали, да, если вам этот путь сейчас идет, то вы начинаете, да, прямо все досконально, не сдаваясь, перелопачивать, искать выходы, решать этот вопрос. Другие идут стратегиями, вы, допустим, в этой ситуации нашли выход, как вообще с ним опять встретиться. И причем самое главное, кроме этого мужчины, для вас вообще в жизни никто не существовал. Только он, и все. Давайте с его стороны сейчас посмотрим, как он видит ваши вообще отношения сегодня, да. Вы знаете, вот если думаете, что с его стороны идет, ну, как бы между вами сейчас медленно все развивается, судя по всему, я говорю, только-только все началось. Вот он ворвался в вашу жизнь как праздник, и все начало меняться. И вы поменялись благодаря этой встрече. Вообще, говорю, на многое пересмотрели, взгляды поменяли. Потом узнали, скорее всего, что это взаимное. Говорю, как-то вы достучались до него, или встретились, или послали ему какое-то, может, сообщение, и он ответил вам. Вы поняли, но вы, знаете, вы в его жизни тоже появились не так, что вот я хочу любви, и мне без тебя плохо. Вы появились как статная женщина. Добрая, любящая, нежная, но не показывающая, что я не самодостаточна без тебя. То есть как-то вот так, понимаете, идет. И для вас это сейчас праздник, потому что карты сошлись так, как должно было все это произойти. Если бы вы раньше встретились с этим мужчиной, возможно бы получилось все совсем по-другому. Когда оба не готовы, да, еще и... Здесь все прямо, вот я вижу, сходится так, что вот вы выросли в какой-то степени, да, для себя. И он воспринял как достойную женщину, не такую, как все. И вот сейчас у вас он медленно, но верно идет, вот он наблюдает, он изучает, возможно, за вами все равно следит, как бы он по императору не казался, вы ему очень интересны. И он прям прощупывает, знаете, зондирует почву, чтобы сделать дальше шаг. Он очень осторожный человек. Вы его мир тоже сильно изменили сейчас, я вам так скажу. Вот почему он так с осторожностью отнесся к вам? Вы знаете, вы просто... Вот он ворвался в вашу жизнь, а вы как бы плавно зайдя в нее, как бы показали ему вообще другую вселенную. Как будто вот он на вас посмотрел, как будто вы из другого мира. Честное слово, вот идет вот так, что как будто вот... Откуда она взялась такая? Он начал изучать, начал задумываться, прощупывать почву. И он, говорю, загорелся вами, вы его реально зацепили. Ну, скажу так, что этот мужчина, вот это новый ваш вот этап, да, любви, вообще вот это все по судьбе. Я говорю, не зря вы почувствовали, не зря вы пытались приложить усилия, чтобы его найти. Опять с ним контакт. Это по справедливости идет. По судьбе. Открытое сердце, новое начало. Ну, вот честно, идет так, что сейчас у вас вот вроде праздник, все хорошо, но почему-то у него, знаете, почему так осторожно он все прощупывает? Он, я говорю, он в вас влюблен. Он готов открыть вам сердце. Но ему страшно. Страшно на то, что хоть вы ему и показали, он не знает, что дальше, и не знает вообще, как по себя дальше вести. Почему-то идет так. Почему он так вообще прощупывает почву? Почему он вам не открывается настолько? Что мешает? Планы есть на семью, на совместное. Я говорю, он и влюблен. Прошлые страхи мешают. У него, ну, знаете, ну, банально, но, как всегда, у всех, да, людей есть свои скелеты в шкафу. Вот его мешает, он вас чувствует, он планы строит на то, что он хочет с вами быть. Может быть, возможно, больше и дети, и свое гнездышко, да, мечтает. Но по девятке мечей здесь и по луне он реально почему-то боится. Боится прошлого, боится боли прошлого. Вот это ему мешает почему-то вам открыться, ну, прямо вот на серьезный шаг. То есть расклад у нас какой, да, что он
Что от него ожидать, да, в дальнейшем? Вообще к чему быть готовым? Готовым к тому, что он открыт к вам, по идее-то. Но не делает сейчас шаги на воссоединение серьезных отношений. Боится ошибок. Вот он дорос до такого уровня императора, что он говорит, я не позволю делать уже такие ошибки, как в прошлом. И в отношения, в которые сейчас нужно вкладываться, он боится либо вы, я откроюсь, она не ответит мне взаимностью настолько, и я буду дураком, потому что, говорю, как император, он себя ценит уже намного выше, чем когда-то либо. Либо я не смогу ей дать настолько любви, насколько она заслуживает. То есть страхи идут из того, что нужно строить отношения серьезно, и он это понимает. И он этого хочет в глубине души. Он много думает. Вот она боль прошлого вышла. Знаете, вот чувство, как будто он, да, он еще не отошел. Почему он боится открываться? Вы, скажу, подытожу так. Вы для него женщина, в которую он влюблен. Это однозначно. Которая ему очень интересна, которая его тянет. Которая его, как бы, знаете, поставила в стопор в том отношении, что он таких, как вы, не встречал. Может быть, он сначала вас раньше не замечал, но когда вы проявились, я говорю, достойно проявились в его жизни, он вас заметил. И заметил так, что он был даже шокирован тем, что откуда она такая взялась. Она не такая, как все. Она не такая, как те, которые постоянно находятся возле меня. Говорю, возможно, по работе у него очень много женщин в окружении, да. Или он на публике, допустим, выступает часто, да, и там тоже на него смотрят все с восхищением. Я имею в виду сейчас женский пол. И вы не могли прорваться, может быть, у вас сомнение было в свое время, куда я там, но вы смогли прорваться в его мир и перевернуть. И он ваш мир перевернул, когда вы узнали о том, что это не односторонние ваши чувства внутри вам говорят, а у него то же самое. Произошел какой-то дзынь, так скажем, да. И вот он готов к вам с более, по идее, серьезным. Внутри у него есть мысли, мечты. Действий нет к вам. Он медленно прощупывает все, зондирует и медленно готовит, потому что, я говорю, у него в прошлом очень много ран. Ему пришлось уйти откуда-то. Возможно, вообще уйти, знаете, с одной сумкой. Там, где он строил несколько лет свое счастье. Вкладывался, все, его предали, его растоптали, его разбили. И он ушел. Но скажу так, что он ушел правильно, потому что в данном случае в его жизнь пришли сейчас вы. А это его солнце. Но он еще этого до конца не осознал. Ну, стоит ли, да, говорить? Да, он понимает, что, говорю, вот его защита идет, защита, вы его ослепили уже настолько, и он понимает, говорю, многое, но еще не делает движений серьезных ваших, ну, что от него, да, ожидать пока. Ему нужно дойти. Вот его рванет, он в вас вцепится и не отпустит. И он уже понимает, что потерять вас это будет самая дурацкая ошибка в его жизни. Как говорю, так карты ложатся. То есть, закрываясь от собственного счастья сейчас, от вас, от вашего, то, что, говорю, вы настолько ярко, и ваша энергия, я с ним сейчас уже подходит, он понимает, что вы его женщина. Это будет глупо. Ну, давайте посмотрим, проявится ли он в серьезном плане, ну, в плане скажет, что я вообще, чего вы должны от него ожидать, да? Потому что он вокруг да около ходит, вроде с ним и хорошо, а дальше-то что у нас? Ну, сомнений много. Вот здесь идет то, что он боится, что вам не додать. Знаете, возможно, вы так открыли себя с такой стороны, ему где-то, может, говорю, не знаю, в последних встречах, может, виделись или давали ему как-то понять, может, энергетически связаны так, что он вас чувствует, да, по Луне. И он боится не додать. Боится как не додать, да, что я не дотяну до нее теперь. Потому что, говорю, вы так вообще в себе энергию прокачали в плане того, что вы самостоятельная, самодостаточная, прекрасная женщина. Таких нет, еще раз говорю, он так думает. Ну, так и есть. Каждый индивидуален, но он видит вас как опытный мужчина, и он думает, а я-то что? То есть, возможно, говорю, вы его даже подломили, его авторитет, поэтому он так прощупывает и зондирует, потому что он до этого себя считал императором,
Я сильный, я мужественный, я красивый, я лучше всех. И тут появляетесь вы. Потому что там все женщины его боготворили, а вы появляетесь как самодостаточный человек. Та женщина, которая не требует, слезно умоляя, чтобы ее любили. И вот сейчас у него вот эта грузовисимость от головника в том плане, что а я что, как вообще смогу ей додать? И здесь уже и любовь стала проявляться и проявится в ближайшее время. То есть окрепнет туз чаш, и паш чаш окрепнет уже в более серьезные чувства. В общем, я скажу так, вы его встряхнули. Я говорю, его порвет. Он не выдержит того, что между вами происходит. Он будет щупать, щупать, потом скажет, чего я боюсь. И когда вот у него окрепнет чувство, он проявится так. Во-первых, это будет новый этап в ваших отношениях, который еще закрыт. Он еще пока, да, вот из-за чего вы, в принципе-то, и смотрите этот расклад, потому что не можете понять, куда ведет ваши вообще перспективы с ним. Вроде все хорошо, а, ну, как бы хотелось уже что-то серьезного, а он серьезных намеков не делает, но и вы по своей сейчас уже состоятельности личности не будете напрашиваться, понимаете? А он с осторожностью к вам. И вот в итоге, я говорю, он просто рванет. Его рванет к этому омуту. Он, давай построим серьезную жизнь. Начнем новый этап уже отношений. Вот это неведение, во-первых, здесь и интуитивная связь между вами созреет. Вот сейчас, в ближайшее время, она будет прям укрепляться. И вы будете понимать, что вы встретились-то не зря. И он это понимает уже. Которая... Вы для него тайна. Кто вы такая? Он понимает внутри, что вы та женщина, с которой стоит строить жизнь. Возможно, он рванет тогда, когда вы немножко охладеете к нему. Вот тоже так может быть. Вот я вам говорю, почему я сейчас карту достала. Это судьба. И этот мужчина вам по судьбе, и вы ему по судьбе. И вот это вот сейчас формируется. Ждите от него. Я говорю, возможно, вы чуть-чуть от него отвернетесь. Это тоже будет неплохо. Я не говорю ругаться. Может быть, займетесь настолько своей жизнью дальше, когда какой-то этап пройдет. И он, говорю, вцепится в вас. У него есть уже эти все, так сказать, семя, да, он уже заложил о том, что он понимает, что глупо вас упустить. И с императора уже начала корона падать. Ну вот так сегодня говорят карты. Единственное, что хочу добавить еще, что, говорю, совместные планы вы откроете с ним в дальнейшем будущем. Дайте ему сейчас импульс свой проявить. Я благодарю всех, кто заходит, смотрит мои расклады, остается со мной. Очень важна ваша поддержка. Пишите комментарии, очень жду, да, от вас, ваших откликов, чтобы понимать, куда дальше двигаться на своем канале, да, какие расклады делать. До скорой встречи!